знаете тоже хочу поделиться ну одной мыслью хочу поделиться с вами, але, э, и помолиться за это, знаете, чтобы мы закрепили и чтобы Бог нам помог, потому что мы же сюда пришли, чтобы Бог нам помог, правда? Бог нам помог и Бог нам обязательно поможет, написано так, что если мы будем просить его по воле его, да, он нам даст, он нам даст, нужно в это верить. И Бог нам всегда обязательно ответит, ответит на такие молитвы. Ну, знаете, и хочется, вот прежде всего, вот, вот когда вот встречаюсь с братом Володей, да, я, я ну, э, такой благословенный брат, правда? Всегда наполненный вер, всегда наполненный вер. И я так себе даже сегодня подумал, я у по него так это получается. Такий, може может, из-за того, что я такой великий ростом, да, а он маленький. И может, ему нужно меньше, его наполнить, а меня, а меня трошки більше. Бо у меня такого нема. В у меня такого нема. І И моя жизнь я кое-что знаете, ну, такими моментами. То, то у меня есть вера, то ее меньше, то ее смотришь и, и не можешь найти, Але знаешь, где она должна быть, повинна, где правда? Десь вона повинна бути. Я думаю, что не из-за роста, потому что Бог хочет, чтобы мы все были богаты верой, правда? Ну, так написано, и Бог не меры дает, не меры дает, Он дает, дает, имеет этой веры просто, просто, вот, ну, если таким словом простым, полно, да? Он начальник, мы сегодня слышали, и совершитель этой веры, правда? И Бог готов нам это дать. Наверное, что просто брат Володя уже по своему возрасту и вообще по, по своему церковному ну, как бы стажу да, верующего человека он уже, может быть, наверное, намного больше прошел, чем я. Я только еще учусь и только, только еще где-то там в начале пути вот этого вот иду. Потому что так написано, что вера, она должна быть что? Проверено, правда. Ее должны быть в огонь. Я думаю, он не раз был в огне и и такие как он. И так хочется с такими людьми находиться, знаете? Так хочется с такими людьми находиться. Кажется, ты в таком как бы в таком ну, в таком покрове, в таком облаке, когда находишься среди таких людей, когда вот мощные такие веры, правда? И, и ты находишься и, и кажется, но ну, ничего тебе уже не страшно, ничего тебе не страшно. Но я так думаю, знаете, что все-таки брат Володя, он прошел свой путь, но у нас есть у каждого свой путь, правда? И его вера, она может мне как-то помочь, и может быть вам как-то помочь. Вот он как пастырь может вам чем-то помочь, правда? Но его, его ресурс, он все равно ограниченный. Все равно он ограниченный, и нам каждому нужно иметь дело с Богом. И Бог хочет с нами иметь дело с каждым. Аминь. Потому что когда-то Саул, знаете, зашел в сон пророком и начал пророчествовать. И он почувствовал, наверное, себя таким духовным человеком, но вышел с этого сомна, да, вышел от этих людей и понял, что он просто Саул. Он просто Саул. И его это то, что он как бы не начал, не начал вот искать Бога, не искать его повеления, не искать его путей. И с ним случилась вот такая вот беда. И я сегодня хочу знаете, помолиться, помолиться за каждого из нас, потому что Бог на самом деле, Он хочет иметь дело с каждым из нас. И это просто жизненная необходимость. И хочу поделиться вот Словом Божьим, что меня, что меня вот именно держит порой на плаву, когда, когда мне очень тяжело, когда мне очень тяжело. Я <с000> зачитаю вот эту вот место исписания, ну, два места исписания я хочу сегодня, чтобы мы посмотрели и помолились за это. Это написано евреям, 11 глава. 11 глава евреям тут написано, что такое вера, И за некоторых людей я хочу прочитать. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность невидима. В ней свидетельствованы древние. Верою познаем что века устроены Словом Божьим, так что невидимое произошло видимым. Верою Авель принес Богу жертву лучшее, нежели Каин. Ею получил он свидетельство, что он э, праведен, как засвидетельствовал Бог о дарах его. Верою ног. был переселен Э, Веру, э, ног переселен был как так, что не видел смерти и не стало его. Потому что Бог переселил его, ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу, а без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что он есть, и ищущим его воздает. Веру иной получил откровение, что э, откровение о том, что еще не было видимо, благо приготовил ковчег для спасения дома свое, ею осудил весь мир и сделался наследником праведности по вере. Слава Иисусу! Знаете, на самом деле, то, что здесь написано, нам нужно переживать каждому из нас. Я сегодня буквально посмотрел один, ну просто зашел в комнату к дочке, и там включен был телевизор, но ну, показывали одного солдата, и он давал там интервью, и он говорит, говорит, вы знаете, у нас, у нас война происходит. В стране происходит война. Но... Каждый это понимает, да, но каждый понимает, в принципе, как-то по-своему. Он говорит, пока человек не побывает вот здесь, на передовой, где это все случается, где разрывается, где, где вот это вот, ну, как военные называют, передок, он говорит, этого не поймет. И на самом деле, вы знаете, мы понимаем, что такое война, понимаем, что такое, ну, какая за этим стоит трагедия и все остальное, мы, но ну, мы там не находились. Мы не можем, ну, понять то, что люди переживали в Мариуполе или в других городах, потому что они это пережили в своей жизни, в своей, на, ну, так скажем, на, на своей шкуре, да, и они, не, ну, вот просто понимают это. Порой мы не можем это объяснить, то, что мы пережили, так как они нам не могут объяснить. И мы иногда так говорим, ну, ну мы вас понимаем, мы, мы сожалеем, но на самом деле мы не понимаем их. Мы понимаем их разумом. Даже люди в какой-то степени, которые переживали как, ну, так, какие-то такие вот потрясения или жизненные случаи, со временем это все забывается. И мы как-то вот немножко помним, помним об этом и говорим, мы мы вас понимаем. Но здесь вот написано, знаете, за вот этих вот трех людей вот здесь написано, ну как бы сказать, что такое вера и мы ну, практически знаем наизусть каждый, что такое вера и мы можем мы можем это процитировать, мы можем это сказать. Но я думаю, что вера она на самом деле намного глубже и больше. То, что то что вот просто есть слова есть сопряжены какие-то чувства есть сопряжены какие-то ну, ну наши какие-то взгляды есть воспоминания есть то что ну какие-то такие вещи которые в принципе объяснить просто невозможно просто ты это переживаешь ты это чувствуешь ты это знаешь но рассказать другому человеку ты в принципе не можешь ну донести это так как оно на самом деле и вы знаете к этим трем людям, вот эти вот, которые выделены здесь, да, здесь так интересно написано, что Ави, Ави, он получил, получил, вот знаете, вот смотрите, как здесь написано, ею получил свидетельство, что он праведен, Ави получил что-то после того, как он принес принес жертвоприношение, да, когда он принес вот этот дар Богу, он понял, что он что-то что что от Бога получил. Что-то от Бога получил. Смотрите, как написано, за второго человека э, переселил его и получил он свидетельство что угодил Богу. Это написано за каждого человека, за каждого человека в отдельности. И этот человек что-то от Бога получил, то, что он пережил. Возможно, он не может это передать, но то, что, то, что есть вот там в середине, как написано, что свидетельство Божье, оно должно быть внутри нас. И смотрите, как написано за, за Ноя. Верою Ной получил о том, что еще не было видимо, э, благодаря э, благоговея э, приготовил ковчег для спасения дома своего, Ею осудил он весь мир и сделался наследником праведности по вере. Что получил Ной? Что получил Ной? Вот здесь написано, что Ной получил получил откровение. То есть человек, ну, когда он имеет дело с Богом, он что-то получает, получает откровение вот там вот в середине, что угодил Богу, что принес жертву правильную, что получил откровение, и вот это вот, знаете, это, я не знаю, но ну, не могу сказать, что это больше веры, но это, это настолько связано с верой, вот вот написано, верою он получил откровение. Что раньше было? Брат Володя, что было раньше? Вера или откровение? Написано, что верой сначала, да? Ну, верой, верой, верой он принял это откровение. Я думаю, что он получил от Бога откровение. И верой он принял это откровение. И он начал, начал это делать. Я думаю, что каждому из нас, когда мы имеем дело с Богом, просто необходимо откровение от Бога. Не просто необходимо откровение от Бога. Я хочу зачитать еще одно место из Писания. Я, может быть, не буду все читать, чтобы не занимать это много времени, но просто за что, за что хочу помолиться. Потому что апостол именно за это молился. Я думаю, что нам тоже нужно за это молиться. Это написано к Ефесянам. Первая глава с 15 стиха вот прочитаю. Поэтому и я услышав о вере во Христа Иисуса и о любви ко всем святым, непрестанно благодарю за вас Бога. Воспоминая, воспоминая, в молитвах моих. Вот посмотрите, как интересно написано. Он сначала говорит и обращается к этим к людям. Поэтому и я услышал о чем? О вашей вере, о любви. То есть эти люди на самом деле были верующие, любеобильные, люди, которые служили уже Богу но он говорит, я преклоняю колено и буду молиться за вас и молюсь за вас. За что же он интересно молился? Посмотрите, как написано в 17 стихе, чтобы Бог Господа нашего, Иисуса Христа, Отец славы, дал нам духа, премудрости и откровения к познанию. Его и дальше он тут перечисляет, я уже не буду дальше читать, за Иисуса Христа, который он хочет просто, чтобы проявлялся через нас. Но вот за это я хотел бы, чтобы мы с вами помолились. Потому что я думаю, что это очень важно. Он знал веру этих людей, знал любовь, знал труд, но он все равно молился и говорил, чтобы... У вас было это откровение, чтобы Бог дал этим Ефесянам откровение о Боге, о том, что Бог хочет сделать через нас. Вы знаете, на самом деле мы без откровения ну, свыше просто будем и не обузданы. Мы без откровения свыше просто не сможем нормально, правильно служить Богу. Вот ну, за, за, за Петра, вот, например, написано, да, когда... Иисус задал вопрос такой, задал вопрос и говорит, за кого почитают меня люди, за кого меня почитают люди. И он начал перечислять, и люди давали большие, ну как бы места за пророка, за учителя, за того, за того. Но говорит, а за кого ты меня почитаешь? За кого ты меня почитаешь? Он говорит, ты Сын Бога живого, ты Христос. Спаситель, если так можно сказать. И все в этом, из этого вытекающее. И Христос говорит, ты блажен, Петр, потому что не кровь и плоть открыла тебе это. Но это открыл тебе Отец мой Небесный. Вы знаете, когда Иисус Христос, Он молился за Петра, и Он говорил, я молился, чтобы не оскудела вера твоя, но Петр все равно отошел от Бога, Он его предал. Но я думаю, что Петр именно в тот момент, когда вот это вот все случилось, когда Христос начал его звать назад, когда он что-то через учеников начал делать, когда он воскрес, у Петра всегда было вот это откровение. Я думаю, что, знаете, я, я по себе просто сужу. Я знаю, что когда у меня кончается вера, когда я просто ну, в каких-то колебаниях, когда мне тяжело, когда мне еще что-то. Я именно держусь за те откровения, которые Бог мне давал раньше. Я просто вспоминаю то, что Он сделал в моей жизни, то, что я уже пережил. И я просто цепляюсь за это. И потом, ну, я думаю, что через это приходит вера, и я обратно встаю на то место, где я должен стоять. Я хотел бы, чтобы мы помолились, чтобы Божьи откровения, они всегда сопровождали нас чтобы Божья милость, Божье вот это вот ну, присутствие, да, оно всегда было в нашей жизни. Давайте мы встанем помочь. Благословенный